Honda CR-V RD1 96 год. Короче, гранату внутреннюю собирался поменять, ну и машина скрипела. Сейчас, когда разобрав, сняв нижнюю вилку, понял, что скрипело. Думал, я верхний рычаг, но я его менял. Все, он не скрипит, нормально все. Это оказалась чашка стойки. То есть вот так вот она плохо живет. Надо разбирать и смотреть дальше. Ну а так, по подвеске вроде все целенькое. Но только граната внутренняя еще хрустит. Вот сейчас не будет видно, слышно. Вот это все брякинья идут с внутренней гранаты. То есть они у меня отражались, когда выезжал из гаража на холодную по кочечкам. Вот все вот эти бряканья, скрипы были слышны. Ну и соответственно еще и стойка.